Добрый день, меня зовут Львов Антон. Я занимаюсь каминами и барбекю в Санкт-Петербурге и Ленинградской области. На данный момент мы находимся в жилом многоквартирном доме, и не всегда есть возможность поставить действующий камин и наслаждаться огнем. В данном случае всегда можно прибегнуть к биокамину, к биовставкам. Это топливный блок длиной от метра, нормальные модели, метр до 1,5 метра. И он должен каким-то образом гармонично вписаться в интерьер помещения. Как правило, происходит зонирование гостиной и кухни-столовой вот этой вот большой перегородкой. На данном объекте нам была предоставлена только железобетонная колонна, которая находится вот здесь. Относительно нее мы делали весь монтаж. Соответственно, вся вот эта вот 1,5-метровая металлическая конструкция является консольной. И как раз за счет этого достигается необходимый эффект. Потому что, так как здесь нет перемычки, у нас получается более эффектная висящая в воздухе конструкция. Впоследствии это будет облицовано натуральным камнем, в следующем видео посмотрим. Подиум тоже будет облицован черным гранитом, он более технологически подходит к биовставке, потому что он и не впитывает в случае, если прольется биотопливо, и температурное расширение для него не так страшны. Наверху будет мрамор, достаточно красивый, арабиската аробика, 20 мм толщиной. Обратите внимание, для того, чтобы камень наверху висел гарантированно, на нашей консольной конструкции у нас есть опорный уголок, на который мы монтируем слэбы, и они встают сюда, на вот эту полочку. Без этой полочки монтаж был бы весьма проблематичен, и дальнейшая судьба этих слэбов, они бы просто со временем могли съехать и отвалиться вниз. Соответственно, обязательно должен быть какой-то опорный уголок, какая-то опорная площадка, на которую ставится достаточно большой вес. Вес в данной зоне будет в районе 500-600 кг камня плюс клей. Соответственно, вот такая вот конструкция, она усилена, как вы видите, прошиты саморезами металлические балки раскосинами, которые полностью переносят вес к основанию колонны. Таким образом, мы максимально сделали мощную конструкцию и безопасную в том числе. И даже сейчас она, вот зашитая в гипсокартон, не имеет никаких колебаний даже при таком мгновенном ударном эффекте. То есть она вот здесь вот уже достаточно жесткая и замоноличенная. Конечно, вот это изделие, оно прошло путь от дизайн-проекта, то есть дизайнер придумал картинку, и мы внедрили это решение в эту квартиру. Дальше я сделал технический проект, и мы согласовали его с заказчиком. По этому техническому проекту стала ясна стоимость металлических конструкций, монтажных работ и работ по распиловке камня. Соответственно, заказчик был максимально информирован и смету получил под ключ до копейки, и не будет никаких непредвиденных расходов ни до, ни после реализации этого проекта.